Доброе утро, я Ирина Лисовская. Сегодня мы поговорим о немецких каминах Schmidt. Как и на автомобильном рынке, есть своя большая немецкая тройка, это Mercedes, Audi, BMW. Так и на рынке Украины сформировалась своя тройка немецких лидеров, это Brunner, Spartan и Schmidt. Многие думают, что высокий ценник этих продуктов обусловлен брендом, что они переплачивают за имя, но на самом деле это не так. Лейбл это не главное, а года говорят о многом. Важен авторитет продукции на рынке. Как немецкая продукция ассоциируется с качеством, так же как швейцарская со статусом, а итальянская с дизайном. За 14 лет работы в каминах, занимаясь разными брендами, мы, устанавливая, ремонтируя, обслуживая камины, первое, на что я обращаю внимание в бренде, это на качество, надежность, легкое обслуживание и также ремонтопригодность. И установить камин – дело не хитрое, а обеспечить его надежность, отличную эффективную работу на протяжении многих лет – это уже задача посложнее. Первое, на что обращают внимание клиенты, выбирая между разными брендами в нашем салоне – это бесшумность и легкий подъем двери вверх. Нет еще ни одной женщины, которой не было под силу открыть эту топку. И хотя с другими брендами такой казус случается, мужчинам под силу все, а женщинам, к сожалению, нет. И это большой плюс, если вы хрупкая будущая хозяйка камина. Топка номинальной мощностью 9 киловатт. Выполнена из стали. Толщина ее в разных деталях колеблется от 3 до 5 мм. По задней стенке и боковой имеются ребра жесткости. Сверху в зоне максимальной термической нагрузки установлен чугунный дымосборник. Он выполнен из качественного немецкого чугуна толщиной до 15 мм и состоит из нескольких поворотных элементов, благодаря чему есть возможность подключения к дымоходу горизонтально, вертикально или под углом 45 градусов. Внутри топки камера горения футирована плитами из натурального прессованного шамота. По задней стенке и боковой его толщина составляет 4 сантиметра. Он может быть выполнен либо в виде гладких плит, либо в форме плит в форме кирпичика. Дно топки также футировано прессованным натуральным шамотом, но более толстым, толщиной составляет 7 сантиметров. На дне имеется зольник, который сверху накрыт колосниковой решеткой. Для удобства эксплуатации эта решетка имеет ручку, благодаря которой вы можете легко ее поставить в сторону и достать зольник. Что удобно, есть возможность за 30 евро вместо зольника докупить шамотную плиту и сделать топку подового горения. Я рекомендую это сделать, не жадничать и таким образом упростить себе жизнь и повысить эффективность самой топки и процесса горения. Сверху внутри топки установлен дефлектор из стали. И возможность почистить дымоход. Потом поставить его назад. Рама двери может быть металлическая, как в этой модели, или современная. Также это более старая версия топки, и тут есть такая ручка, даже две. Одна с фасадной стороны, другая с боковой. Мы боковую открутили, и так визуально нам нравится больше. В новых моделях это уже ручка гнутая по периметру рамы, и визуально она незаметна в дизайне, но и выглядит очень стильно и красиво. Топка имеет систему чистого стекла, когда предварительно нагретый воздух по каналам поступает и омывает стекло сверху и снизу.
Имеется система подачи воздуха извне на горение, которая регулируется таким рычажком. Бесшумный и плавный ход регулятора. Для того, чтобы почистить стекло в случае необходимости, необходимо сверху открыть фиксатор, поставить его перпендикулярно самой двери, и таким образом блокируется механизм подъема двери вверх. Потом вы сбоку отщелкиваете такой рычаг и открываете топку в сторону. Есть такая фиксация, чтобы дверь не уходила максимально туда, есть такая блокировка. Вы моете стекло, ну и закрываете в таком же порядке обратно. Внутри топка имеет окантовку из нержавеющей стали и уплотнительный шнур по всему периметру двери. Также цельно гнутое угловое стекло, благодаря чему угол остается всегда чистым и более герметична сама топка. В комплекте с топкой идет такая коробка сервис-бокс. Открывая ее, мы видим, что есть инструкция на немецком, на русском. Есть краска для подкрашивания рам и каких-то элементов. Средство для чистки стекла, ну и такая кожаная перчатка, очень плотная, качественная, с логотипом Schmidt. Чем мне нравится немецкий бренд Schmidt? Это качество, надежность, внимание к деталям, а также возможность выбора. Ведь одну и ту же модель можно выбрать в нескольких высотах по стеклу, к примеру, эту 45, 51 и 57 сантиметров. Выбрать на свой вкус рамку, современную или классическую металлическую, а также шамот. Он может быть светлый или темный, в виде гладких панелей или кирпичиков. И при этом при правильном монтаже не иметь проблем с обслуживанием и ремонтом на протяжении 10 и более лет. По крайней мере, об этом говорит наш опыт работы с каминными топками Schmidt за последние 12 лет.